Вітаю вас, ви дивитеся парламентський телеканал Рада. Це проект власний погляд. Ми будемо говорити про те, що буде з нашими грішми і з валютами українською та іноземною. Гість нашої студії економіст Олег Густенко. Вітаю вас, пане Отже, в Україні відбувається дійсно якась ніби істерика з приводу валюти. То банки не видають взагалі гроші, не продають валюту п'ятого. Ну вчора, зокрема, сьогодні вже абсолютно все нормально. И нет никаких лимитов на продажу долларов. Почему так? Что насправді відбувається? Ну, Прежде всего, Украина – это страна, которая долго жила в условиях того, что курс считался в не экономической, а политической категорией. Насколько стабилен курс, об этом судили о успехах или наоборот не успехах власти и так далее. Для меня, как и для экономиста, Постоянный, стабильный, одинаковый курс на протяжении долгого периода времени ⁇ это более э, такая пессимистичная информация, нежели постоянно колебающийся курс, что, в общем, так и должно было бы быть. Я предполагаю, что те события, которые мы видели в последний день, они были, я не скажу, что искусственно созданы, но они были созданы в силу целого ряда причин. Но прежде всего я хотел бы сказать, что я не вижу каких-то принципиальных причин, почему должна была бы пройти в Украине глобальная девальвация гривны. Но прежде всего объем золотовалютных резервов страны на уровне практически 30 миллиардов долларов ⁇ это достаточно большая величина, которая соответствует практически трем месяцам нашего импорта. Я уже не говорю по поводу критического импорта, в критическом импорте это 4-5 месяцев. Раз. Второе, в страну поступает иностранная валюта в виде прямых иностранных инвестиций. Я предполагаю, что в этом году приток прямых иностранных инвестиций в страну будет на уровне где-то 4 миллиардов долларов. Это меньше, чем в прошлом году. В прошлом году Украина получила 6 миллиардов долларов. Это, свя state. это связано э, с, и с тем что в украине не очень-то качественный инвестиционный климат с одной стороны с другой стороны аппетит у инвесторов на инвестиции на развивающиеся рынки а украина именно развивающийся рынок а это по определению рисковый рынок он упал mm -hmm. и поэтому 4 миллиарда долларов которые поступят в этом году в страну это в общем то можно считать все равно еще и успехом это мало, если сравнить, там, скажем, с 300 миллиардами долларов, которые распределяется на развивающих рынках в виде прямых иностранных инвестиций. Но, в общем, не так все плохо. Основная проблема, которая есть в Украине, это э, дисбаланс внешний, торговый дефицит, который есть в Украине. Экспорт э, меньше, чем импорт. Вот этот торговый дефицит, он нуждается в постоянном финансировании. Финансируется он. Uh, в общем-то, за счет и резервов Центробанка. Там не только дефицита бюджета, и uh, это, это правда, есть разные причины, но в общем uh, суть состоит в том, что если Национальный банк Украины хотел бы держать курс на уровне 8, как они держат его сейчас, uh, с каким-нибудь колебанием плюс-минус 2%, я считал бы, что у них есть достаточно силы и возможности держать его длительный период времени. С другой стороны, я также понимаю, что есть какая-то политическая необходимость, есть экономическая целесообразность. И вот с точки зрения экономической целесообразности я не вижу причин для того, чтобы не пустить гривну в более все-таки свободное плавание, отказаться от политики фиксированного курса образования, и а прийти все-таки к более гибкому курсу. Курс. Я думаю, что если не держать курс, не держать курс, а пользоваться просто обычными рыночными механизмами, когда надо стерилизовать денежную массу, а когда надо выходить с интервенциями, то э, с этой точки зрения, в общем-то, э, курс э, мог бы испытывать колебания, но колебания вполне уместные, там плюс-минус 3-5%. Я не вижу проблем в колебании плюс-минус 3%. Это просто на фоне цифры 8. 2,5% колебания, которые произошли несколько дней назад, и когда гривну закрылась межбанковская валютная биржа на курсе 8,2%. Кажется катастрофой, но в реальности это никакая не катастрофа. 2,5% дневного колебания присущи массе валют евро по отношению к доллару, фунт по отношению к евро, фунт по отношению к иене, иена по отношению еще к целой массе валют. То есть это вообще нормальные колебания. Надо прекратить смотреть только на, одну, на один параметр курс. Ну, же Я 20 думаю, нет, но ну 20 гривен это вообще просто из области фантастики. С другой стороны, я тоже понимаю, что есть факторы, которые могут давить на курс. Есть фактор объективный торговый дефицит и есть субъективный фактор, связанный там, со спросом, скажем, со стороны населения. Население – глобальный покупатель валюты в Украине. В прошлом году население купило валюты на 7 миллиардов долларов. Это сравнимо с теми деньгами, которые Украина получила от своих зарабетчан, находящихся за ее пределами. В России, в Штатах, в Европейском Союзе. То есть это соизмеримые между собой суммы. Население может, в общем-то, на своем пути и смести все. Вопрос, зачем это надо населению, а, и б, зачем надо это политикам, которые, возможно, стимулируют спрос со стороны населения. Фактически, это опасная игра, когда пытаются раскачивать лодку, в которой все вместе находятся. Реально опасная лодка может наклониться и зачерпнуть воды. То есть э, создание паники точно не полезно никому и точно не полезно для экономического развития страны. Я думаю, что э, и отчасти была политическая, потому что раскручивалась, насколько я понимаю, масса политика в Украине. С одной стороны, с другой стороны, это то, что э, реакция на действия Национального банка Украины. Национальный банк Украины накануне делает значительное рефинансирование части украинских банков, фактически выбрасывая на рынок больше 3 миллиардов гривен. Очевидно, что в условиях зажатой ликвидности, которая была на украинском рынке, вброс одномоментный 3 миллиардов гривен. Теоретически, я понимаю, по мнению Национального банка должен был простимулировать экономику. То есть его логика мне тоже понятна. Они себе представляли, что эти 3 миллиарда долларов пойдут на финансирование реального сектора экономики. Но, к сожалению, случилось то, что случилось. Многие банки, пусть не все эти деньги, но даже часть этих средств, которая попала на межбанковский валютный рынок, конечно, она давила на курс. Конечно, она должна была влиять на девальвацию гривны. Так или иначе, я считаю, что небольшая девальвация в принципе была бы полезна, в общем-то, украинской экономике. Чем Экономика Украины половину своего ВВП получает за счет экспорта товаров. Мы, чем а, если мы немного девальвировали бы гривну или по крайней мере пустили ее в рыночное плавание сделали курсообраз образования более гибким дало бы возможность под, помочь нашим экспортерам я понимаю что есть и другого рода риски uh -huh. потому что когда ты помогаешь нашим экспортерам э, ты можешь помешать нашему банковскому сектору в банковском секторе украины есть 40 процентов некачественных кредитов которые были сформированы э, в шестом седьмом восьмом годах когда э, кредитование росло на 70 в год. в Это невероятный рост, но это 70% в год. Этот период ослабленности банковского надзора дал возможность сформировать такое большое количество mm -hmm. плохих или некачественных, как угодно их называйте, активов. Поэтому, в общем-то, это может навредить, mm -hmm. потому что те части этих активов сформированы были в валюте, население должно рассчитываться mm -hmm. в валюте. Если говорить действительно про население, про каждого гражданина, вот, насколько это влияет на самого украинца, это девальвация? Теоретически девальвация вот такого рода э, может влиять только через один канал, через канал импорта. А, то есть если население привязано к импорту э, какого-то определенного продукта, то естественно, если происходит девальвация, то соответственно этой девальвации должна измениться цена на импортный продукт. С другой стороны, э, насколько я понимаю, политику теперешнего кабинета министров и заявление премьера Азарова – это развитие внутреннего рынка. Это, кстати, декларировал и президент, и очень многие политики украинские – развитие внутреннего рынка. Но развитие внутреннего рынка при невозможности, там, скажем, роста доходов населения или создания условий для реального производства товара внутри страны, то есть создания предложения внутри страны, но ну, просто невозможно. Давайте послушаем еще запитання от глядача, как раз продолжение темы про население. Что сейчас а, почуем почуємо от глядачки. Она телефонувала вот в 10 ранку, когда мы принимали звонки. Добрый день. Меня зовут Елена, я из Киева. У меня такой вопрос. Я хочу, хотела бы положить деньги на депозит но вот я не знал какой валюте сейчас вот больше доверять и как это будет в какой валюте выгодней а может быть не стоит сейчас торопиться и подождать выборов уже потом по вот посоветуйте вот в такой вот ситуации что делать лучше угу. спасибо! Но я думаю, что правильное решение с точки зрения населения, это, во-первых, вообще в период такого рода подвижек, которые происходят в мировой экономике, любого колебания серьезного курса, не пытаться точно заработать на подобного рода колебаниях. Потому что на этом заработать будет нельзя, на этом можно будет потерять. Но заработать это Вы говорите сейчас про вкладывание сначала в долларах, потом в гривны, Правда, так? да. А почему а не можно заработать? Ну, Потому что не очень многие трейдеры, которые работают на, профессионально с валютой, могут на этом зарабатывать. Mm -hmm. Колебания значительные среди в течение дня могут означать огромную потерю, а могут означать огромный проигрыш для них. Но это они, которые постоянно анализируют не только информацию по колебаниям валюты, но и информацию нужны какие-то базовые анализы, там, скажем, макроэкономики, как развивается uh -huh. макроэкономика ну, да, и так далее. Это, это да, так То есть надо понимать. Навечуешь. Я думаю, что правильная рекомендация для населения это раздробить свою корзину на три основные валюты евро, доллары, гривна и держать равными частями на депозитных счетах. Верить в то, что по одной валюте доходность больше, по другой меньше, и поэтому стоит держать только в той валюте, по которой доходность больше, не совсем правильная рекомендация, потому что более высокая норма прибыли сопряжена, соответственно, с большим уровнем риска. Это сейчас про гривню, так можно сказать. Правда, про гривну тоже. То есть, если гривна самая высокодоходная в депозитах банка, но это не значит, что это совсем правильное решение положить все угу. Но я все-таки считаю, что для населения правильная рекомендация это диверсификация этой корзины. С другой стороны, если речь идет про долгосрочную перспективу и в какой валюте держать свои сбережения, то здесь вообще ответ очень неоднозначен совершенно не вызывает у меня никаких сомнений что европейский союз европейская зона раскручивает инфляцию это уже просто очевидно э, уровень инфляции который сейчас есть превышающий 3 процента это крайне высокий для европейского союза э, те количественные ослабления которые они делают и, о которых говорит марио монти э, последние дни просто однозначно приведут к скачку инфляции с каким-то определенным лагом скажем 9 месяцев 12 месяцев вот этого периода времени она приведет mm -hmm. к скачку инфляции я уже не не говорю по поводу стабильности вообще самой евровалюты. Uh, что касается доллара Соединенных Штатов Америки, то uh, на повестке дня идет так называемое uh, количественное ослабление 3, то, что они называют quantitative easing 3. И, и это количественное ослабление – это ничто иное, опять-таки, как раскрутка инфляции. Если вы посмотрите на дефицит государственного бюджета Соединенных Штатов Америки сейчас, который фактически находится на уровне 10% ВВП. Кстати, сказать для сравнения, в Украине это порядка 4% mm -hmm. ВВП а возможно даже ниже по итогам этого года будет а, при том что а, долг возрос и превысил отметку в 15 триллионов долларов то есть в отметку 100 процентов ВВП Соединенных Штатов Америки очевидно что они будут пытаться запустить механизм который дает возможность а, снизить количество долгов путем mm -hmm. и а, запуска такого инфляционного механизма это не очень хорошо но это просто очевидно что это произойдет вопрос когда перспективе один, два или три года, mm -hmm. но это однозначно произойдет. Поэтому думать по поводу долгосрочного сбережения своих средств э, в любой из валют надо быть готовым к тому, что вы на себя принимаете риск, связанный с тем, что у них будет инфляция. То есть до, то, что вы можете купить на 100 долларов сейчас, совсем не означает, что через три года вы сможете купить такое же количество товаров на эти же Ну и, соответственно, с гривной такая же ситуация. И, Зараз э, до выборов, э, чи можно сейчас вкладать, а че варто? класть на депозит? Откровенно говоря, я не вижу каких-то принципиальных проблем связанных, если речь идет по поводу открытия депозитов сейчас в Украине. С другой стороны, я э, все-таки советовал бы при открытии депозита быть готовыми к тому, что если открывается депозит на год, значит он открывается на год. А если он открывается на три месяца, значит это три месяца. Ты не можешь забрать деньги раньше. Угу. Это вообще, мне кажется, неправильная практика, Но... которая существует в Украине, которая противоречит общей банковской практики в Европейском союзе, в Соединенных может Штатах все Америки, абсолютно. конечно, может измениться, поэтому надо осознанно брать на себя риски. Если человек считает, что он не будет пользоваться этими деньгами на протяжении года, значит, он вправе открыть годовой депозит и получать вот эту большую. А выгоднейший, как, за на рик? Во-первых, все зависит от конкретного банка mm -hmm. и конкретной ситуации. Я предполагаю, что в большей части украинских банков ресурс на год стоит дешевле, чем ресурс на три месяца. Почему? Потому что есть ожидания, связанные с тем, что пройдет эти три месяца, и после трех месяцев последующие 9 месяцев ситуация улучшится, ликвидность э, станет лучше в банковском секторе, и значит, ставка по депозитам должна снижаться. То есть банку легче будет найти для себя ресурс. Банк платит много только в тот период, когда у него есть дефицит ресурсов. Сейчас у него есть дефицит угу, ресурсов, поэтому сейчас он и платит. Поэтому в большей части, кстати говоря, случаев, скорее всего, обычному украинскому. Человеку, который хотел бы открыть банковский счет, депозит, скажем, получать на этом какие-то проценты, лучше играть в ту игру, которую играет с ним банк. Пока mm -hmm. он нуждается, банк Варто нуждается брати. в средствах. Живцы. Давайте, да, на один-на три разумі. месяца. Будем брать и дякую вам за то, что порадовали, как зараз в экономичную кризу так бы мовити. В нашій ситуації нагадаю гостем студії був економіст Олег Густенко. Телефонуйте нам з 10 до 11 щодня з понеділка по п'ятницю. Залишайте запитання до наших гостей студії, адже ми робимо політику зрозумілою.